Поговорим о том, как отучить мужа или жену храпеть. Ничто не может быть хуже для вашего сна, чем если ваша половинка храпит всю ночь напролет. Начнем с того, что определим причину храпа. От апноэ во сне придумано много приспособлений, например, CPAP-маска. Это устройство, которое крепится на голову и принудительно подает воздух для дыхания. Беда в том, что это сушит рот, а еще с ней на голове просто неудобно. Есть устройства, которые нужно вставлять в рот. Они помогают выдвинуть челюсть вперед, чтобы увеличить поступление воздуха и помочь дышать. Но рано или поздно вы захотите разобраться с первопричиной. Поговорим о том, что такое храп. Храп вызван потерей тонуса в структурах в задней части глотки. Их вибрация и производит звук. Причина может быть просто в слишком толстой шее. В шее слишком много жира, и это мешает потоку воздуха. Это называется обструктивным апноэ во сне. Еще причина может быть в животе. Допустим, у вас много висцерального жира, большущий живот. И весь этот жир давит на диафрагму в направлении головы, особенно когда вы лежите. Из-за постоянного давления на диафрагму легкие получают меньше кислорода. Известно, что люди, у которых лишний вес, чаще храпят. Но есть и другая причина, функциональная. Речь о нервной системе, которая контролирует тонус структур в задней части глотки. Она называется вегетативная нервная система. Бывают проблемы с черепными нервами, так называются нервы, выходящие из ствола мозга. В частности, мы говорим о 9-м черепном нерве, так называемом языкоглоточном, и 10-м, так называемом блуждающем. Проблемы с ними приводят к потере тонуса в задней части глотки и вибрации, храпу. Есть еще один нерв, диафрагмальный. Он выходит из-под диафрагмы и идет вверх, к шее. Этот нерв управляет диафрагмой и определяет объем воздуха, который могут принять легкие. Так вот, при проблемах с нервной системой могут возникнуть серьезные осложнения, не только храп. Объем воздуха, который получает тело, может снизиться из-за неправильно работающих легких и того, что дыхательные пути открыты или закрыты. Итак, на возникновение храпа влияет висцеральный жир, жир на шее, а также нервная система, контролирующая эти структуры. На работу этих нервов сильно влияет витамин В1. По-другому он называется тиамин. Если у человека дефицит тиамина, это может привести к серьезным проблемам с вегетативной нервной системой, черепными нервами, диафрагмальным нервом. И еще один важный фактор, отрицательно влияющий на эти нервы, это наличие диабета, преддиабета или даже инсулинорезистентности. При этих заболеваниях развивается периферическая невропатия, влияющая на стопы и кисти рук. Также нарушается функционирование нервной системы в целом, невропатия. Еще более интересно то, что при диабете обычно наблюдается дефицит витамина В1. Витамин В1 отлично защищает от осложнений при диабете. Осложнения от повышенного сахара в крови сами по себе влияют на нервную систему. Кроме того, есть дефицит В1, вызванный высокоуглеводным рационом. Не говоря уже о том, что инсулинорезистентность вызывает ожирение. Когда вы приходите к врачу и жалуетесь на апноэ во сне или храп, вам рекомендуют похудеть. Это совершенно верно, ведь чем меньше жира на шее, чем меньше жира на животе, тем легче вам будет дышать. Но просто похудением вы не отделаетесь. Некоторые храпят, даже похудев. Некоторые худые люди храпят. Так что же делать? Первое. Начните принимать тиамин, витамин В1. Этот витамин поможет вегетативной нервной системе и повысит тонус задней части глотки. Витамин В1 также поможет центрам ствола мозга, отвечающим за дыхание. Также он поможет работе нерва, управляющего диафрагмой. А еще витамин В1 поможет работе черепных нервов, особенно 9 и 10. Это, пожалуй, самое важное, что нужно сделать в первую очередь. Осознайте, что высокоуглеводная диета приводит к дефициту В1. Так что рацион придется изменить. Вот почему мы соблюдаем здоровое кето.
Для тех, кто на моем канале недавно, в описании ссылка, там все рассказано подробно. Также вам стоит заняться интервальным голоданием. В сочетании эти меры помогут облегчить инсулинорезистентность, большую часть данной проблемы. Из-за нее накапливается жир в области шеи и живота. Другая важная рекомендация — принимать витамин D3. Почему? Потому что 20 тысяч международных единиц витамина D3 очень хорошо помогут вам попасть в фазу глубокого дельта-сна. Когда вы храпите или у вас апноэ во сне, вы сами себя постоянно будете в течение ночи. Некоторые просыпаются по 30 раз в час, из-за того, что мягкие ткани в задней части глотки мешают дыханию вплоть до его остановки. Тут подключается нервная система и будет человека 30 раз в час. Поэтому днем он чувствует усталость. Мозгу не хватает кислорода. Это окажет влияние на сердце и приведет к множеству проблем. Но витамин D3 помогает глубоким отделам мозга, контролирующим циркадные ритмы. Также он помогает вегетативной нервной системе, особенно ее симпатическому отделу. Этот витамин приносит много пользы, поэтому некоторым лучше спится после дня, проведенного на солнце. Так они получают больше витамина D. Итак, вы можете получить витамин B1 из пищевых дрожжей, а витамин D3 от солнца. Но учтите, что на солнце нужно пробыть некоторое время. Сколько именно, я рассказываю в других видео, ссылка в описании. Можете принять его в виде добавки, но очень трудно получить его из одной только еды, так что стоит использовать добавки. И не забудьте о здоровом кето и интервальном голодании. А теперь попробуйте все это и расскажите о результатах. Если вам понравилось видео, пожалуйста, подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новые видео.